Доброго времени суток. Mercedes А-класса 140 168 V168. Проблема: скрипит дворник. И я их поднял, в общем, не эта резинка скрипит, а где-то внутри скрипит. Сейчас пойду разберу и попробую смазать. То есть я открыл капот. Капот открыл. Отсюда пытался помазать. Резинка не дает. Все плотно закрыто. Сейчас вот попытаюсь. Вот тут вот 4 шурупа открутил. Попытаюсь сейчас снять вот эту вот пластмасску и посмотрю, как выглядит под ней. Может быть, отсюда можно будет смазать. Ну вот, снял ее. Ничем сильно не помогло. Получается, надо снимать сами дворники и пытаться подлезть к этой рейке и смазать ее. Сейчас будем снимать дворники. Ну вот, получается, была гайка на 13, открутил. Сейчас попробую стянуть. Не знаю, насколько легко это получится у меня. Ну вот, она снялась довольно-таки нетрудно. Поднял кверху и пошевелил ее в разные стороны, и она сошла. Ну, постараюсь забрызгать сейчас все тут какой-нибудь смазкой. И посмотрим, пройдет скрип или нет. Ну вот, снял вторую сторону. Ну, надо почистить, грязно. Но в целом забрызгал все. Сейчас проверю без дворников, как это все будет происходить. Будет скрип или нет. Ну вот, сняв дворники, получается, скрипа нету. Посмотрим, либо это помогло то, что я смазал, либо скрип идет с другого места. Ну вот, собрал назад. Сейчас попробую включить и посмотреть, будет скрипеть или нет. Ну вот, проверяем. Скрип ушел. В общем, помогло то, что я смазал. То есть это было в этом причина. В общем, кому поможет, буду рад. Берегите себя и своих близких.